Мог понять, а чего они там вот ковыряют в земле-то все. Оказалось, вот тут я вот сижу, тут пятка ковыряется возле куста. Там малюсенькая травка есть, которая из-под снега как бы появляется, замороженная. И вот она эту травку, как бы снег потихонечку раскапывает и эту травку вынимает. Вот как интересно-то у них все построено.